Ты можешь вот так вот прижать ее и сказать, вышка, я пья, четвертый, к движению готов. Машина идет рядовой Поповичи. Можешь, нет? А почему не говоришь? Ты меня слышал, там запрашивал, четвертый, я вышка прием. Слышал, нет? А чего? Что не, не работает? Голова твоя не работает, понял, да? Голова тупая. Иди сюда. Ты на любом танке сидишь. Ты слышал команду? Пятый, я вышка прием. Слышал? Нет. А почему не слышал? В эту хуйню по ел, нет? А я не слышал команду. Войти связь со мной слышал, нет? Ну пошли, блядь, там ко мне Все, Беляков его подстригает под короткую прическу. И он без удостоверения механика водителя отправляется в войска, не специалистом. А Липунов говорят, он куда? Там уже в отказке. Хуяк. <связь> Они тут механиками остаются в поколении обеспечения тогда. Варайте, как фамилия. Руденко, механиком инструктором был. Старшим сержантом. Я хуей. Был, да? Руденко. Ты же танк нормально вот. Механиком и инструкторами. Добросовестного солдата командир пока сказал. Список все не утверждал, у у командир полка. Да, я уже знаю. знает. Из дерева там пару раз, блядь, было такое дело. Но ничего, крепкий парень, стойкий, да? Ты хочешь механиком инструктором в батальоне обеспечения в, в нашем полку остаться? Ну и все, остаешься, значит. Ну да, только не лук. Если я сказал, что остается, значит остается. Понял, да? Я же говорю, кто хорошо служит, наш белеков, тот ей билетует. <режит> на госграницу с китайцем, больше коров читать, блядь. А за сутки прошло коров ты будешь журналы писать. Прошла одна корова. Не теленая, блядь. Понял, да? Вот так сутки будешь писать. Неделю там под землей, неделю наверху. И вот так полтора года на тебя пройдет. Я ж говорю, долбанить не надо.